Київрада не є розпорядником землі, один відповід прийшов, другий – землі нема, а ми землю знайшли і знаємо, хто розпорядник. А розпорядником є територіальна громада, яка теж не І знаєте, що ми зробили? Ми повідомлення про знахідку безхозяйственої землі. Ви, уважаємі і депутати, не облікували цю землю, і у мене відповіді всі є. Посмотрите, будь ласка, запити давали, прежде чим стати сюди, Назовіть, будь ласка, е, кому належить земля? Пухівська городно-дачні ділянки в напрямку електротехнічної дороги? Отвіт Київради – один. Отвіт? Пані аниеродской не проходила ни рынок в земле, за видомости э, користувачів, власників нема, все, мы нашли землю. Да, не на надание владения, або использование называется. Да, Правильно? никому нигде ничего не надано, а мое право, мне жизнь дается один раз. И людям, которые там работают, где наше реализовывается земельное право. Мы нашли землю, которая захаращена будивельным бизнесом. Мы разгребли это все. Сейчас э, проложили вот эту трассировку после уведомления, поставили до видома, вот эта земля, люди рисовали все согласно, о том, что территориальной громады нету, это мы все информируем, Киев, Раду, а возы ныне там. Значит, мы поставили до видома, дали 6 месяцев, это 1 декабря заканчивается 6 месяцев. Вы видите, мы вас предупреждали, мы поставили там парканы сосновых этих самых колышков, оббили частоколом, чтобы туда хоть мусор не завозились. Мы берем сами защищать нашу землю. И теперь на этой земле мы говорим, вам дается срок 6 месяцев, найдите собственника. А мы на правах земельных користувачів, в межах земельного законодавства, которое является конституционным, 10 суток берем в обработку плюс одну на гараж. И ждем, пока вы найдете собственника, а его вы не найдете, потому что вы его не оформили. И теперь мы 1 декабря входим в полноправное э, ну, публич, послушайте, публичной собственности. Понимаете разницу? Нам не надо приватно. Мы хотим публичной собственности, чтобы мой кусочек земли был записан в Деснянском реестре, а я как добропорядочный землекористувач буду звітувати за каждый сантиметр цієї земли. Вот так працює Европа. Я Рік прожила в Лондоне, я знаю, что это такое. И Швейцарию знаем, и Францию знаем, и Италию, и все другие страны. А у нас все никак не можем системой разобраться. Люди будут разбираться вот так, локальными громадами. И микрорайон Комсомольский, пожалуйста, у нас есть ОСН, который конституционно создается, не с позиции Киев, Рады, которая даю, не даю тому дам, а тому не дам. А нам не дают разрешения. Дали разрешение на Киев Совет, то есть Киев Совет дал разрешение на создание ОСН, -а, органа самоорганизации населения, который должен быть поддерживать вас должны. А вы нас. Пришли бы, спросили, что вы здесь хотите. Да у нас люди мудрые живут на массиве, понимаете? И вот довели нас до такого состояния, что мы теперь разобрали законодательство, мы сделаем все по закону, Поведомление про знахидку без хозяйной земли. И мы там хозяйничать будем. І коли будуть громадські слухання, які ви читаєте обйом. Ну, ну вот... 10, 10 соток, по 11 соток, подинадцять соток все написано границі. Вот. Участка на карті нарісували, пожалуйста. Как? А, а на... масштаб такой а далі а дальше, дальше будемо землевпорядника викликати. Будемо дивитися, як, як це буде працювати, ну тільки землевпорядника ще будемо тестувати на знання законів. Розумієте, чи вони будуть діяти згідно те саме діяти. Ми, ми все, ми перш ніж щось там зробити. А ось можна. Будь ласка. Ось оце копія кооперативу який. Це була взагалі більша карта. І все показали пухівська, межі ділянок і все. А під гаражі запустили в оренду здаєте. Ми зараз, чому ми ходимо по кабінетам? ставимо до что що ми вивчили законодавство, а ви десь, чому ми говоримо, ви там, а ми тут. Вот найдите теперь на нас управу, давайте на нас в суд, вот там мы и поговорим, и все документы представим. А у нас вытяг из держрегистрии, фонд державного майна, киев Киеврады нема такой, фонд державного майна. Мне будет так удивительно, что вы думаете, что я хочу с вами воевать? Я очень Потому хочу, вы мне... знаете, я, я изучила департамент, меня... я прошерстила все ваши, посмотрела, ну молодые люди, понимаете, да. у меня уже седина на голове, мне ребенку 25 лет, он выехал с Украины, я этого простить mm -hmm. не могу, что система осталась в Лондоне, когда земли нету, понимаете, там. А здесь все есть, и это самое, а все почему? Потому что систему такую mm -hmm. создали. Молодь наша без, без работы загоняют зараз на дверники и на этих самых. Почему? Потому что нет системы хозяйствования на местах. Я надеюсь, что все-таки в вашем лице mm -hmm. мы найдем человека, который изучит. Я благодарна, что вы хотя бы даже не отказались от записи. Это для нашего а пускового. А, а вы представляете, в коммунальном предприятии инвестиционное агентство, которое там... Да. Вы и если что? видели, что они вытворяли. Я оставите мне где-то, я и отправлю не вам. Представились, не представились не даже это самое. Знаете, то есть это... Ну, мне так... <laughs> мне вообще-то все очень удивительно. Это, когда тебе нечего скрывать, и когда чисто... То есть тебе все равно, пишут тебя или не пишут. Я вот почему резко так реагирую на все эти вещи. Да? То есть, и почему у вот меня всегда это возмущает? Потому что первая задача, которая стоит, это вернуть доверие, которое утеряно. Никто никому не верит. Меня это бесит, меня это раздражает, и когда вот начинают вот таким же образом говорить, у меня вот тут же вызывает там противодействие. Вы даже себе не представляете, насколько времени я провожу здесь, в этом кабинете. Я его провожу только вот часы приемов, да, то есть и ночью, когда мне нужно подписывать документы. Все остальное время верю. я нахожусь в городе. То есть, ну, так, чтобы было сразу понимание. В отношении всех остальных площадок. В первую очередь, когда я начал говорить о проектировщиках, да, которые говорят, он, они обязаны, обязаны учесть интересы, взаем и взаемластый. Это как написано в ДБН, это однозначно. Вот я вас сидел, слушал очень внимательно, да, то есть я понимаю, вы боретесь за землю, которую там своими руками перелопатили, и все. То есть я прекрасно знаю, что это такое. То есть, это мне тоже все это, это э, хлебнул, мне уже, слава Богу, за 40, поэтому э, все ну, тоже понимаю прекрасно. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот, и э, в данном случае здесь, то есть, вам, ну, я не понимаю, почему вы у меня, честно, а, потому что... А вы бы посмотрели видео, к, yeah. э, вот эти люди, которые не представились, там два человечка mm -hmm. представились, а тот, который был, ну, поскольку... Как его там, че, этот самый, я так думаю, что он который ведет это дело, вот, он четко нам сказали, что ж вы до нас пришли? Это вот департамент местобудования. Мы mm -hmm. говорим, что мы туда пойдем. Так, мы, ж посмотрите, mm -hmm. мы лист, лист написали mm -hmm. и на да, вас, а, и на них. Это, это вы вывчатый дослід и цепатий. Я думаю, это еще произошла там отдельная то есть у нас ну, кризия да, с вашим no, документом. Да. То есть поэтому, смотрите. На сегодняшний угу. день угу. Э, одно другого не касается. Да? То есть вот э, ваши э, намерения по сохранению, или у вас у вас своя отдельная борьба, э, выделение, приведение в официальный статус вашей земли, которую вы обрабатываете, правильно я понимаю? Э, ну, по большому счету, знаете, ну, э, сейчас скажу, что я вам сейчас скажу, Вы Знаете, мы а. будем, у нас остался совсем, вот 1 декабря заканчивается срок, и мы этот угу. проект запускаем для всех. Я не боюсь, я понимаю, как вы сейчас организуетесь для того, чтобы у нас это не получилось. Буду откровенно. Я, так, я такого боюсь. Знаете почему? Значит, я, я, буду, я буду честным. О -о -о -о. Я боюсь, что вот так вот, как вы, эти 10 соток, их будет здесь появиться 500 человек, которые здесь построят себе дома. И никто не подумает, чтобы построить больницу, школу, садик и тому подобные вещи. Если серьезно, вы напрасно улыбаетесь. Я, я, mm -hmm. я вот таких вот вещей боюсь. Это как вот э, для меня страшное место, вот Асакарки. Э, для меня страшное место. Да. Можно питание? Да. Я с района, там, где спив... фонтаны и так далее. Да, говорю, да. Вас, да. У вас не пугает, это пугает. Застройки. Пуг... А вы даже себе не делаю? представляете. А так как вы, вы думаете, а почему Если я остановил вы... этот процесс и год не, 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 не рассматривался дальше этот Если вопрос. Если вы заинтересованы а сейчас... а, в том, а, что, заинтересованы, что вы говорите, конечно. Этот механизм, который мы сейчас двигаем, у нас есть сайт, мы людям информируем, что надо делать, называется таким названием называется mm -hmm. Если вы реально заинтересованы в садиках и в школах, да. то поверьте, вот mm -hmm. это путь, когда... Когда люди будут определять, что они собственники, они найдут место в садикам, никогда этого не Послушайте. будет. Никогда этого не будет. Вы никогда в жизни свою землю не дадите под школу. Никогда. Значит, Во-первых, который... послушайте, а что, или, или вы знаете, я педагог по да. образованию. Так как раз построить социальное жилье для пенсионеров. Э, а, это, это замечательно. Вы представляете, да. Или даже этот самый, даже частный. Да, вот вы здесь. сейчас наметили дороги, которые вы сделали. Какая ширина? Как раз, какие красные ну, линии? Ну, согласно, согласно всем ДБН. 8-6 разные. Кто э это делал? Люди сами собрались. Кто за это несет ответственность? Кто отвечает своим сертификатом? Нет, я, я говорю о серьезных вещах. А, ну, кто, за, а кто за мусором, за который, да, который там ну, засыпается? Ну, давай, ну, давайте будем еще э, говорить о тех людях, которые там творят беззаконие. Вы знаете, мы все Нет? снимаем. Снимали э, в начале процесса, в конце процесса. По каким дорогам туда люди да, идут это же на, невозможно. на э, это, это на рыбные, э, вернее, рыбу ловить? Вы вообще интересовались? Да при чем тут рыба? Я а об... мы да послушайте Значит, меня. Значит, послушайте. Нет, вы меня послушайте. Вот вы ко мне пришли. То есть я вас очень уважаю, То есть, но я хочу, чтобы все понимали. Все считают, что могут самостоятельно строить города. Не могут. Сначала Люди найдите властных, а потом будем я с вами еще разговаривать. раз говорю, если вот вы... Давайте буквы закона. Все, то есть тогда нам не о чем говорить. Нет, я все-таки думаю, что мы с вами еще встретимся и на поле, возможно. И мы действительно, мы публикуем. У людей нет выхода только становиться собственником. Вы не представляете, если вы заинтересованы в прекращении войны, вот это механизм облику майна в громадах, мы будем определять, где межи, межи места, громадяны, Через какое-то время, послушайте, Швейцария так решает, уже закончилось не так. время представительства а без... Э... племена людей едят... Так. Подождите, но это вообще... Вы говорите сейчас... Это вообще... Это сейчас, вообще взяли... Извините, ну, Смотрите. Я не Смотрите. Смотрите. Вы Нет. решаете Нет. за нас? а кто? Нет, а кто? Нет. А да. рады, Опять... ну, не документов, сейчас. осуществляющих представительство. Пойдите. А почему вы решили, что вы дурнели? Подождите, пересмотрите, что пожалуйста, видео. Это я это сказал, было? что я очень уважаю вас, а, а не то, что вы другие. Нет, вы, груднее, вы сказали, или умнее. Что на каком праве вы это планировали? Я спрашиваю, кто каком? проектировал дороги, нет. закладывал сети и, и есть ли это? Нет, еще нет. Все равно, нет. что сейчас кто-то будет вырезать след... Еще раз, я вас спросил. Еще раз, я, я вас еще спросил, раз говорю. Да. Трассировка проведена, э, очищена земля для, э, для проезда машин. Только да. вот это все сделано. А все остальное в отношении э, благоустройства там, проведения сетей каких-то там электро и всего, Разумите. это мы будем обязательно... Вы мне просто, вы мне просто сказали, что у вас уже есть дороги разбитые участки. Я спрашиваю, да, кто закладывал участки. эту ширину дорогу? Какая проектная организация? И чей сертификат? Вот почему вы на меня так смотрите? Я вообще, конечно, да, у нас перспектив нет. Значит, мы согласны, что, значит, когда будет открытый тендер и свободный доступ всех высоких специалистов к этому процессу, мы будем І використовувати він... сертифіцірованих спеціалістів. Ні. Же... Не Послухайте, ми, да. ми ту землю знайшли, як в собственники. С з цим не поспоришь. Громадяни, власники держави і національного багатства, частиною якої є земля. Значить, реалізувати своє право ми намагалися по тим законам, які нас пускають, так і в Рада, з депутатами. Як можна обирати, коли немає реєстру виборців? Якщо ви так говорите, ви вивчите і документи, які у нас є, докази, що нема Київради ради як юридичної особи і представницького органу. От вибори для Галочки вже народ про це знаєте, чиновники ні. Опускаємо цей вопрос. Як власники земельних ділянок, які держава нам мала забезпечити, але не надала ми публічну власність. Тепер ми зрозуміли, що. Мы чему не защищены? Чему у вас при входе написано, как объявление висит? Уход в департамент. Земли? Да, оценка, оценка земли. земли. Вы знаете, что из-за того, что вы протягиваете продажу земли, ну я не вас имею лично, это... Это вообще колоссальное уничтожение да, ну, потому нации. Ресурсов путаете да, не, э, речь идет о том, что ну вы же строите на какой земле, которая да типа продана. Давайте так. Да. Вы вот сейчас, вот планируете, поле, планируете, вы сейчас планируете. Еще Ну планируйте, планируйте, генеральный план, департамент Вот, а вот, теперь, вот теперь послушайте, вот, э, вот я хочу, чтобы э, я уже понял, что этот разговор э, немного, раньше, хочу. Чем он, э, немного раньше, чем он должен быть. Нет, мы просто на не работаем. Где он не в этом? Вот э, у нас этот разговор мог быть состояться тогда, когда у вас есть земля, вы ну, счастливые земли, так Но на законных, пожалуйста, принесите мне границы участков, которые э, забиты. Все, все там все написано. Нет, вы не. Поняли. Кадастровый номер. Кадастровый номер. Мне нужен... участок по кадастровому номеру. Мне нужен э, открыть кадастр. Мне на основании этого нужно э, посмотреть вообще, то есть поговорить с вашими специалистами, которые будут и планировать эту территорию, да, там плотность населения, какие какие перспективы, э, на что мы идем, то есть. Не-не-не, <говорить> нормально, то, поймите, нормально, это, я то, вас но понимаю. мне, мне же, понимаю. то есть я готов разговаривать, но, но на тех вещах, которые вот уже а, имеют какую-то, ну, мне А сейчас, что вот, э, на ваше усмотрение, да. что, чтобы мы, мы вот это все имели, что мы должны сделать? Вот, чтобы мы имели… Это оформить все? эту землю. А чтобы оформить, надо куда пойти? То куда решать вот, вопросы? Ну, это везде, то есть и в Киевраду, и в Киеве. и в проходили. Мы это проходили. Мы языков, это проходили. Это Нам говорят, земли да. нету, а мы ее нашли. Я же не землю порядок. Да Я же вы вы не землю за, Уже да. все да. знаю. Вы знаете, Чем мы, я сейчас просто, могу помочь, выскажите, выскажите? мы просто приходим в кабинеты, встречаемся с людьми да. и рассказываем права и пути их реализации. Не работает вот это, знаете, закон я дышла, куда развернешь, туда и вышло. Вот мы разворачиваем закон для защиты людей. И мы нашли такие статьи, по которым мы, собственники, вызначаем межи места, мы собственники, вызначаем э, э, эти самые, э, где что должно быть. И потом приходят специалисты и помогают нам реализовать вот это вот право, которое вот так а это как работает европейская Как вы можете, а как вы можете не, не согласен? Как вы можете? Mm -hmm. Вы знаете ли, что где должно быть? Без спеціалістів, вот скажіть мені на якому розстоянні должен бути від вашого дома пост? Що раз говорю, ми вы... тільки можемо предполагати і давати А Ви же сками визначаємо, Я ж ну, ми... не ми можете... Ми визначаємо, визначаємо, де що має бути на зборах. Збираються власники, збираються і визначають так. У нас кількість людей така, то у нас потрібна школа, у нас потрібна лікарня. А у нас у це можливість є, значить. место uh, зараз